здравствуйте интернет издание никмедиа скажите пожалуйста что здесь происходит кто организатор этих гонок на радиоуправляемых моделях здесь в городе николаеве мы проводим автомодельные соревнования радиоуправляемые модели кубок украины первый этап модели весьма интересные увлекательные 10 и 8 масштаба у нас радиоуправляемые модели есть с электродвигателем, проводятся сегодня, в субботу. А завтра будет самое интересное, двигатели внутреннего сгорания, очень быстрые модельки. Рёв моторов. Организатор соревнований Федерации Автомодельного Спорта Украины, есть у нас такая. Проводятся соревнования во многих городах Украины. Вот. Есть Одесса, Киев, Харьков, Херсон, Днепропетровск. Ну а у нас один из организаторов, это Николаевская образцовая автошкола. Вот на территории ее построена трасса, можно вот, давайте на фоне, вот нас видно будет, трасса автомодельного спорта, трасса стационарная. И здесь наши спортсмены повышают мастерство и показывают свой класс по вождению модели.